меня есть так, не надо. У меня и так есть, не надо, говорю, покупать. Губозакаталка для тебя. Да. Порог. Две трубы 80 на 60, 50 на 25. Тут просто заглушка. Спереди угол срезал под стойку. И под крыло все убирал. Крыло не влазило. Чистил. Я будем ставить. Все прихватил, выставил. Все ровно было. Еще работы дофига. Вот такой порог получился. Пока его бросаю, начинаю этот делать. Это уже вообще провалилось. На полу держалась, порога оторвалась. И вот так оторвалась тоже. Стойка даже шевелится. Такая фигня. Все, короче,
Правый порог тоже закончил. Ну, пусть 4 дня. Теперь надо думать, что с полами делать. Что с ними делать?